крутые корабли делаю. Показать? Да, покажи нам. О, какой классный. Так, я вижу, снизу нам понадобится 4 длинных кубика. Покажи пальчиком. Ага. Верхний слой 4 сверху. Тоже больших. И на кабину используем 3 маленьких. И получается такой крутой Корабль. Вот. Еще мы можем сделать другой корабль. Вот, но это уже посложнее, да, Елисей? Да, дорогие друзья, Это вот. ты говоришь.